Я сегодня вам буду пытаться делать старые баги. 2. Первое в главе Алан. Это очень крутой баг. Но не такой. И вы, кстати, меня зовут Илья. Подписывайтесь на мой канал. Нужно выбираться отсюда. Вот это первый баг. Но будет 2. Но я решил 3. Это будет самым недлинным. Берем вот так. Твою же мать. Лучше к двери прижаться. Он пойдет и не сможет убить. Наверное, этот баг пофиксили. Попался! Он говорит, что попался. И аккуратно поворачиваюсь. Здесь можно вообще поворачиваться. Это первый баг. О! Я поднимаюсь, он меня убивает. И я проверю в 4 главе. Как же мне надоели эти постоянные Пройти переезды. игру. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решать свои проблемы сами. Ну, лучше не вставать. Потому что так рисково. Когда поворачиваешься, в этой голове издается шум. Что за шум здесь был? Я случайно облокотилась на горячую. Исправили. Обожглась. Исправили. Попался! Ну и, друзья, надо заканчивать. Ну и всем пока.